Добрый вечер, дорогие друзья. Огромное спасибо администрации Альянс Францесс Уфа за возможность провести здесь первое заседание философского клуба, которое, как я надеюсь, и мы надеемся, может быть, будет все-таки не последним, которым, по идее, должны быть представлены самые разные направления, самые разные тенденции, самые разные мысли, самые разные ответвления философии, религиозной, может быть, какой-то направленности и так далее. То есть, потому что мир философии очень широк, невероятно широк. Исторически это 2,5 тысячелетия. Вот, и все-таки я хотел бы, чтобы это у нас было не все-таки действительно клубом, то есть клубом обсуждений, а не просто какой-то лекции, сообщения, которое, в общем, каждую такую лекцию может легко себе найти, допустим, если он захочет задаться вопросом, что такое правоконсервативная философия, нажав 2-3 ссылочки в Википедию, он легко находит это, и все. Но здесь неоценимо именно то, что есть возможность подискутировать, поговорить. Почему здесь, именно вот в Альянс Францесс, мне хотелось бы говорить, хотя это уже третья моя лекция из серии «Правоконсервативное чтение», первая и вторая прошли в Уфимском арт-клубе. Мне хотелось бы здесь, потому что я очень давно хотел начать разговор именно о французской традиции, французской правоконсервативной традиции, которая, к сожалению, в России практически неизвестна. В вузах и в колледжах в основном проходятся философы французского, в общем, марксизма и троцкизма. Это Сартр, Камю, Делез, Фуко, Деррида, Ален Бадью. То есть это одна совершенно, так сказать, определенная линия. Понятно, почему она проходит, потому что преподавателям в Советском Союзе или бывшем Советском Союзе гораздо проще сойти с истории КПСС и так, диамат истмат. Так сказать, я вас постарше, все-таки вы, наверное, не проходили диалектический материализм в ВУЗе. Истмат, но я немножко застал вот этот диамат истмат. Им легче с этого соскочить опять на марксистскую философию, да, французскую. Там все-таки это и тот же самый марксизм. Да? В то же время совершенно неизвестна та замечательная, с моей точки зрения, великолепная традиция, например, французской религиозной философии, которая связана с именами Мерло-Понти, которая связана с именами Габриэля Марселя, выдающегося мыслителя и иезуита Пьера Терьер де Шарден, и которая относится, та философия французская, которая относится к спиритуализму, то есть к духовному именно мышлению Тьер де Шарден, да, еще раз, которая относится именно к спиритуалистскому духовному направлению. Вот она совершенно неизвестна. Как я еще раз сказал, что гораздо проще стало перейти от диалектического материализма к марксизму французскому, вот, и продолжать также вот это нести. Есть такое поверье, что именно начавшись во французской мысли вот это философский либерализм, философский либерализм, философское якобинство, оно продолжилось по миру, принесло огромное количество бедствий, отразилось самым отрицательным образом, в первую очередь, конечно, на России, на Китае, на странах, где были построены по заветам, которые впервые были созданы французской буржуазной революцией, Великой французской революцией. То есть Советский Союз, Китай, Восточная Европа, были построены такие колоссальные тоталитарные режимы. Но есть поверье, что именно вот во Франции, во французской мысли будет найдено и освобождение от вот этого, так сказать, либерального тоталитаризма, от либерального террора. Именно во Франции будет найдено уже вот лекарство от вот этого якобинства, которое Франция когда-то родила. Недаром именно во Франции была опубликована так называемая «Черная книга коммунизма», знаменитое издание, которое очень долго никак не могло попасть в Советский Союз, «Черная книга коммунизма», где были вскрыты причины того, что минимум 100 миллионов жертв, которые привел коммунизм в 20 веке, причиной которого стал именно вот этот вот марксизм, да, марксизм и его основания, которые зародились в том числе
среде философов просвещения, французского просвещения. Конечно, прямое такое достаточно ясное движение здесь усмотреть очень сложно, но тем не менее мы все равно попытаемся. Даже если мы возьмем 20 век, то удивительное самоощущение, саморефлексия и ауторефлексия французской философии, она действительно в основном как раз как вот эта магистральная линия, я имею в виду вторую половину 20 века, она зациклена в первую очередь, конечно, на Марксе и на Фрейде. Да? Это основная линия вот этого марксизма-фрейдизма. Вот я распечатал несколько страничек из воспоминаний Деррида, который, в общем, очень относился с большим скепсисом уже, несмотря на то, что Альтусер, знаменитый педагог и преподаватель, много лет был его наставником, но уже даже Деррида не выдерживал того, что фактически, как он пишет, вот «Эколь Нормаль», да, нормальная школа исследований в Париже, «Эколь Нормаль» был под контролем французской коммунистической партии, причем наиболее, так сказать, агрессивного ее крыла, которое, так сказать, маоистское, которое, в общем, крыло, которое возвеличивало именно Мао Цзэдуна, фактически после освобождения Франции от нацистов. Каждое утро была обязательный типа оперативки для всех студентов, обязательно подписка на журнал, на газету, на коммунистические газеты. Во что бы то ни стало, нужно было одобрять вторжение Советского Союза в Венгрию, во что бы то ни стало, нужно было одобрять вторжение Советского Союза в Чехословакию. День смерти Сталина для педагогов Эколь Нормаль стал просто трауром, да, потому что там они рыдали, не стесняясь слез, потому что, как они говорили, что именно Сталин спас Россию, именно Сталин спас Европу. Да? Когда им пытались возразить, что, в общем-то, Францию освободили англичане, американцы и канадцы, что нет, это Сталин освободил нас всех, в общем, а эти все... Вот. Очень тяжело молодым студентам было выдерживать вот такой фактически очень серьезный, тяжелый натиск преподавателей. Жерар Женет, знаменитый выдающийся семиотик, исследователь, вспоминает о том, что одна из первых фигур мировой семиотики, мирового мышления, вспоминает, что речь шла вплоть до разрыва, что педагоги с несогласавшихся их студентов фактически пытались выдавить даже, если студенты каким-то образом возмущались вторжением в Чехословакию или в Венгрию, что коммунистическая партия Советского Союза не может ошибаться. Основная мысль была в этом. То есть партия не может ошибаться и все. То есть если вторглись в Чехословакию, значит так было нужно. Если вторглись в Венгрию, так было, потому что Сталин нас освободил. То есть это вот такое агрессивное, совершенно такой посыл, в общем-то, интеллектуальный террор, под которым находилось целое несколько поколений французских философов. Очень тяжелая ситуация, конечно же, и сейчас она, естественно, она оборачивается тем, что современная интеллектуальная жизнь Франции, к сожалению, находится на очень плачевном уровне. Казалось бы, философская держава номер один, такое количество книг, такое количество журналов, такое количество телепередач, философии и так далее. Но, как говорит современный выдающийся мыслитель Карен Сасьян, который я считаю, что это один из наиболее авторитетных мыслителей в настоящее время, что он говорит о том, что благодаря марксизму, к сожалению, французская философия полностью превратилась в беллетристику. То есть философом теперь считается тот, кто умеет красиво говорить, он и философ. То есть философия стала просто стала частью риторики, политической риторики на Франции. И первые, недаром Сартр, Камю, это лауреаты Нобелевской премии по литературе, да, они же выдающиеся писатели. То есть как писатели, которые как художественным образом умеют убеждать, давят на эмоциональную составляющую, к сожалению, совершенно упуская при этом рациональную составляющую, глубокую составляющую. И, как я уже сказал, совершенно молодежь во Франции совершенно практически
в крупнейших вузах, которые находятся под контролем марксистов и троцкистов, в крупнейших местах мысли, совершенно лишена возможности знакомства с собственной великой философией, как я сказал, с философией спиритуализма, с католической философией, с творчеством Маритена, с творчеством Габриэля Марселя, с творчеством Дешардена. Практически никто не знает и не изучает Мерло-Понти, я говорю о своих французах. Да? Совершенно неизвестное религиозное мышление Германии, совершенно никто не знает. Неизвестно, Хайдеггер — это нечто, что разрешается трактовать только уже опытным, как говорится, умелым педагогом. То есть самодеятельность, к сожалению, не, это все остальное считается самодеятельностью. То есть, несмотря на тот, казалось бы, блеск вот, философский, который сейчас есть во Франции, тем не менее, вот он весь превращается в такую беллетристику, как сказал, политическую. Именно поэтому французская философия современная имеет такую серьезную обструкцию в англоязычных странах, то есть практически не признается за философию в Англии и в США. То есть американцы и англичане философию современную французскую вообще не считают за философию. Да? То есть они просто не рассматривают. Например, когда Деррида много лет преподавал в США, ему устраивали ввиду крупнейшие американские представители аналитической философии просто устраивали бойкот. То есть просто его бойкотировали, называли, не считали философом, считали его философию профанацией. Хотя Деррида, с моей точки зрения, как раз, в общем-то, наиболее, скажем так, наименее экзальтирован из современной французской мысли. То есть он все-таки достаточно взвешенно мыслит, и все-таки он достаточно ответственен за собственные слова. Результатом этого является то, что мы сейчас вот знаем, что во Франции сейчас практически никому, сами же французам, не интересен Камю, совершенно не интересен Сартр. Более или менее читают Делеза, чуть-чуть, более-менее читают Делеза. Гваттари, Фуко практически забыты. То есть современные студенты все меньше и меньше интересуются философией как таковой, собственно, французской. Вот виной этому является тот самый догматизм, троцкизм, практически полвека вот этого догматического марксизма, который после освобождения Парижа, который насильственно внедрялся педагогами для студентов, несколько поколений которых было воспитано этим. Когда весь уже просвещенный мир Европы, Англия, Германия, ФРГ негодовал по поводу того, что были переведены Шаламов и особенно Солженицын, все возмущались и требовали бойкота советских товаров, французская элита интеллектуальная называла его предателем и говорила, так сказать, французская интеллектуальная элита была вся практически коммунистической. Да? Они не желали ничего знать ни о ГУЛАГе, они не желали ничего не знать ни о Беломор-канале. Они прославляли Мао Цзэдуна, его культурную революцию, когда только за буквально короткое время 10 миллионов человек было уничтожено просто физически. Нет, вот победа коммунизма якобы оправдывала все. Да? То есть французская интеллигенция стояла до последнего на позициях поддержки Советского Союза во всем. Да? Раз у них есть большой театр, раз замечательный хоккей и так далее, то можно простить, как и ГУЛАГ, ничего, все это, так сказать, ничего этого нет. Да? То есть вот этот с большим трудом перевод архипелаг ГУЛАГа во Франции постепенно стали холодным душем для французов, для французских интеллектуалов. И это, к сожалению, до сих пор, к сожалению, большая часть интеллектуальной элиты Франции является левацкой. Сегодня я дам маленькое введение в принципы двух работ, разделенных практически 300 годами. Это персидские письма Шарля Монтескье и «Как можно быть язычником» Алена де Бенуа. Две эти работы, которые, казалось бы, не имеют между собой ничего общего, тем не менее, они задаются, эти две работы, которыми продолжается вот эта традиция аутопоэзиса или аутоисследования, да, который, в общем-то, впервые задал Монтескье.
В персидских письмах своих 1721 года Монтескье спрашивает, как можно быть персом, да? Что такое быть персом, что такое быть другим, что такое быть иным, да? Почему можно быть, да? Почему можно быть иным? И он производит такую очень любопытную процедуру, этот роман в стихах, который пишет якобы попавший в Париж некий богатый перс, у которого дома остался гарем. Вот, он описывает нравы во Франции с точки зрения оптики азиатской. И побыл достаточно много времени во Франции, и уже более становясь европейцем, он начинает как бы вот этот процесс самоисследования, ауторефлексии, аутопоэзиса, самовыстраивания нового человека из себя. И он начинает критически осматривать собственную жизнь, как бы Азии, да? Собственную жизнь Азии. И такой жанр романов в стихах, романов в письмах, извините, такой жанр романов в письмах, который позволяет наладить некую интимность, близость, личность повествования и отказаться от сугубо философского слога, от жанра назидательного, да, некого, который дает периодически всякие жанровые какие-то интересные моменты. Он очень интересен, я считаю, что это великолепная как раз вот такая чисто французская, такая великолепная совершенно форма изложения. Когда мы прочитаем всю эту книгу, а в соцсетях, когда я делал анонс этого, приложил еще ссылочку на скачивание, мы понимаем, что Монтескье один из первых людей, которые уже в XVIII веке начинают налаживать такую своеобразную, я бы назвал ее оптикой деконструкции. Он начинает смотреть, как я сказал, на Францию глазами азиата и на Азию глазами француза. То есть один и тот же человек становится другим и начинает критически рассматривать на то, что у них есть. Удивительно, что Монтескье достаточно серьезно критикует собственные взгляды французов на собственное политическое устройство. Он достаточно скептически настроен к политической системе во Франции, а это время 1710, 20, 30 годы, это время установления фактически неограниченного абсолютизма, когда парижский парламент просто штампует, так сказать, решение французского короля. Во Франции фактически нет представительства, широкого представительства. Вот. И я считаю, что одним из важнейших таких достижений, которые мы видим в романе Монтескье, это то, что он как бы делает такие две противоположности. Либо Азия с полным достаточно бесправием политическим и вообще фактически отсутствием политики Азии, вообще отсутствием, как говорил Платон, политеи, отсутствием политического тела, да? То есть законотворчество и все векторы, которые только есть, все векторы изменений идут вниз со стороны азиатских государей, но с одной стороны, с другой стороны, они как идут вниз, так в общем-то они и застревают, да, фактически до низов они не доходят. То есть народ в Азии достаточно равнодушен к тому, что там меняются законы, не меняются. Вот. И в этом, конечно, есть огромный как бы недостаток Востока, как он его называет. С другой стороны, в этом он видит и большой плюс в том, что государи Азии, да, азиатские султаны фактически не могут манипулировать своими подданными, потому что в силу очень большой религиозности восточного общества, в силу большой религиозности манипулировать им в политических целях невозможно, потому что вот та общинность служит, и как бы, когда общество достаточно религиозно, крепко и вплоть до фанатизма, то социальные глубокие потрясения, революции там невозможно, потому что оно вот этот вот фанатизм персов, как он его называет, да, под персами понимаются
вообще все восточные народы, как бы, да, Персия, это как бы такие азиаты, которые в силу своей монорелигиозности, когда целая страна представляет собой одну огромную религиозную общину, в ней и нет никакого смысла и совершенно бесполезно создавать какие-то социальные потрясения, потому что это невозможно. Вот. В этом как бы одновременно и минус, и плюс. С другой стороны, противоположна ему современная Франция, да, которую он исследует глазами азиата. Франция, где царит тотальный абсолютизм, где фактически избранная власть отсутствует, а только просто, так сказать, соглашается с решениями короля, абсолютная власть, где король имеет и его вокруг двора собравшиеся подчиненные, подданные, обладают такой колоссальной властью, что могут отменять решения судов, полностью, так сказать, вмешиваться и устраивать хаос, что короли французские, особенно вот особенно последние до французской революции, достаточно слабовольные, развратные и очень легко меняют свои решения. Вот. При такой ситуации, как пишет Монтескье, глубокие потрясения социальные неизбежны. Неизбежны. То есть вот это вот, с моей точки зрения, самое важное в этом романе, это то, что Монтескье выстраивает вот эти два полюса. Либо это Азия, которая действительно уже тогда сильно-сильно отставала от Европы и экономически, и по части технологии и так далее. Но эта монорелигиозность, допустим, там, мусульманских стран, буддийских, она является одновременно предохранителем, она одновременно предохраняет от серьезных политических потрясений, от террора, она предохраняет вот эта, так сказать, общинность, глубокая религиозность народа, она является спасением, да, то есть по отношению, допустим, там нет такого, допустим, разгула криминала или разгула, допустим, вот, то есть нет будущих социальных потрясений. С другой стороны, Франция с ее абсолютизмом, где как бы постоянно находится на грани хаоса, и тем не менее она существует, здесь как раз вполне возможно, что будет в ближайшее время ждет, Монтескье пишет, что ждет серьезных политических потрясений. Да? И, в общем, весь 18 век и начало 19 века Франция бурлит со страшной силой. Вот эти два полюса. Идеальным считает Монтескье как раз английское устройство, да, где существует монархия, которая с ее колоссальным, огромным авторитетом, таким же, как на Востоке, да, то есть глубоким благоговением, народ глубоко благоговеет перед государем, как на Востоке, но с другой стороны есть и широчайшее представительство народовластия именно и уважение к закону, которое есть в Англии. То есть английское устройство политическое для Монтескье является идеалом. Удивительный вот этот момент, когда писатель сам француз, французский дворянин, он очень весьма критично относится к собственной стране, весьма его оптика, так сказать, что касается его собственной родины Франции, не дает ему возможности каким-то образом обманывать или самообманываться. Очень верно он описывает вот это вот понятие, очень отрицательно он относится к парламенту Франции, городским, в первую очередь к парламенту Парижа, в котором видится уже будущий вот этот революционный конвент якобинцев. Как он пишет, сила слабых в их преступной власти толпы, и от парламента третье сословие требует оправдания своим действиям. То есть депутаты, парламентарии, как пишет Монтескье, получают совершенно невообразимые зарплаты, которые не соответствуют их деятельности. Да? Благодаря этому они штампуют, как бы не рассматривая просто законы. То есть они, Монтескье одним из первых очень прозорливо заметил вот эту ситуацию, которая потом становится, к сожалению, постоянной, что представительские власти, они как бы автоматически они самоустраняются, получая несообразно
большие зарплаты, парламенты всего лишь, так сказать, они штампуют законы, то есть они действуют как соглашатели, да? Они не встревают в суть дела, а просто подписывают, не раздумывая. Фактически верховная власть покупает парламенты, которые не являются настоящими выразителями воли избирателей, которые их избрали. Да? Воли избирателей. То есть люди не надеются на собственных депутатов, не знают их. Это будущий конвент. Да? Это будущий конвент якобинский, который начнет с того, что будет штамповать смертельные приговоры, смертные приговоры, приговоры казни деятелей, сначала контрреволюции, а потом уже деятелей революции и своих собственных. То есть вот эта прослойка якобы депутатская, которая должна представлять народ, представлять граждан, она становится послушным выполнителем воли, подписантами приговоров. Да? Сначала контрреволюция, королева Мария Антуанетта, и потом уже деятелей Франции, в том числе выдающихся французских людей того времени. Самый важный момент Монтескье, да, я считаю, что состоит в том, что уже буквально через несколько лет после него впервые во Франции появится идея, такое понятие, как прогресс. Понятие прогресса. Да? Его не было до середины XVIII века. Впервые появившаяся именно во Франции идея прогресса увлечет очень сильно французскую интеллектуальную элиту, которая приведет, так сказать, к революции и дальнейшему распространению. Как это нас заставляли учить, это 3 источника марксизма. Да? Вот эта вот французская элита. В первую очередь, это идея прогресса. Это идея, которая состоит в том, что идея, идущая, конечно, от Руссо, говорит о том, что существует некий естественный человек, якобы, да, который вот совершенно невинен, но вот ужасное государство, эксплуататоры его заставляют творить всякие ужасные вещи. Вот давайте мы эксплуататоров класс уберем постепенно, да, вот, предоставим его естественного человека. И он каким-то образом, естественный человек, естественным образом найдет себе дорогу к счастью. Уже Монтескье вопрошает будущих вторым важным моментом. Первый, как я сказал, что он находит вот эти вот крайние политические моменты, то есть Восток и современная Франция, и то, и другое, с его точки зрения, считается, как он считает, политические системы неверные. Второй самый важный момент – это то, что все-таки главным еще до возникновения идеи прогресса Монтескье считает, что, конечно, главной причиной всего происходящего в человеке заключается в нем самим, в нем самом. Казалось бы, уже в его трудах вызревает тот вопрос, который в будущем можно будет задать деятелям французского просвещения, экономистам и будущим якобинцам. То есть еще не разобрались, что такое человек, еще даже не поставили вопрос, что такое человек, но уже на перегонки бегут улучшать бедственное положение людей. Да? Потому что уже не поняв, что такое человек и что нужно отдельному человеку, уже сразу людей поделили на тех, кто находится в бедственном положении, и тех, кто, так сказать, заставляет их находиться в бедственном положении. То есть это уже фактически следующий шаг, это уже найти виновных. Да? Вот у нас вот есть природный человек Руссо, а есть вот те, кто мешает ему быть природным человеком, давайте мы откроем, так сказать, на них террор. Давайте объявим их жертвами и назначим их на роль жертв. Вот это самое, я считаю, важнейшее следствие из работ. То, чем как раз, к сожалению, французское просвещение не стало заниматься, в отличие от немецкого просвещения. И даже, в общем-то, не поставило этот вопрос. Немножко попозже я буду говорить об эссе Канта, что такое просвещение. Вот. Я считаю, что вот именно вот этот момент, когда нужно было сначала понять, что такое человек, или хотя бы просто начать размышления о том, что есть человек, что нужно единичному человеку. Вместо этого началось движение в сторону экономизма. То есть
изучение экономических предпосылок класса и классовых предпосылок существования общества, экономической фактологии, что есть, так сказать, классы тружеников, есть классы те, которые присваивают работу тружеников, есть, так сказать, некие субклассы, осуществляющие террор над тружениками и так далее. Все это закончилось очень плачевно, как мы знаем. Да? Все это закончилось революцией, террором якобинцев, так сказать, Наполеоном, и к началу XIX века Франция фактически была обескровлена, и Франция потеряла и огромное количество своей молодежи, потеряла своих лучших сынов, и Франция была отброшена далеко назад. Да? То есть из самых благих побуждений закончилось очень печально, невероятно печально. Этот экономизм, или тот, который был поставлен во главу угла французским просвещением, он связан с двумя интересными очень деятелями. Один – это Тюрго, Анри Жак, французский экономист, один из основоположников теории экономического либерализма. Вот уже в 1750 году он дал одно из первых набросков, один из первых набросков буржуазной теории прогресса. Даже, или вот очень показательный тот момент, когда он говорит, что даже в самые мрачные средние века, самое мрачное средневековье, прогресс мысли продолжался. Да? Вот сейчас, я думаю, что эта мысль, конечно, очень просто смешная. Тысячелетие средневековья рассматривать в качестве мрачного, это просто глупо. Да? И школа тех же французских анналов дала нам пример того, что, и объяснение того, что как раз именно средневековье было величайшим расцветом человеческого духа и человеческой мысли, а никакими не мрачными годами. И Тюрго в своем, он был очень активным человеком, министром, вот, и готовил целую серию законов, которая привела к развитию Франции по именно такому экономическому пути. В первую очередь это отмена цехов, да, то есть это труд был объявлен личной собственностью каждого человека. Было запрещено учреждать какие-то объединения, которые бы заставляли людей трудиться по принципу профессии, то есть цеха, да, я думаю, все понимают, что такое цех. То есть человек должен был находиться в этом цеху и не имел права на свободную продажу вне цеха результатов своего труда. То есть это было запрещено. Тюрго, как и очень многие французские просветители, имели своим идеалом Англию и старались даже вплоть до того, чтобы английские мастера приезжали во Францию и двигались. У него были очень хорошие планы, это планы реформы самоуправления, реформы народного образования, но, к сожалению, вот этот вот абсолютизм и очень слабый король, который находился под контролем очень жадных своих окружения, к сожалению, он отрешил Тюрго от должности, и его последователь Кондорсе, который тоже, был выдающимся экономистом, Антуан, и тоже идею прогресса продвигал, поскольку он был более молод и дожил до французской революции, был членом конвента, всячески пытался гуманизировать приговоры конвента, в частности, он пытался спасти короля и королеву от казни, был поэтому обвинен в предательстве против интересов республики и покончил собой, чтобы не быть гильотинированным. Вот эти два выдающихся мыслителя, которые пытались каким-то образом Францию все-таки двигать по английскому пути, то есть сохранить королевскую власть в сокращенном все-таки конституционном виде для того, чтобы сохранить нравственные ориентиры и ориентиры аристократического вкуса, некоего все-таки религиозного и духовного все-таки центрирования, да, так же как в Англии королева и король служили неким центром, ради которого существовал вот этот аристократический вкус, плавно двигающийся и спускающийся
сначала из двора, потом в аристократические семейства, потом в семейство уже, так сказать, третьего сословия, и потом уже ниже простонародье. То есть вот это само движение, которое пытались сохранить экономисты, к сожалению, им этого не удалось ввиду вот этой вот, так сказать, вот этого разгула вот этого абсолютизма и открытого бойкота со стороны приближенных короля. К сожалению, во Франции победил в предреволюционные годы экономизм. Экономизм как учение о том, что именно, можно сказать, вот это французское просвещение взяло в сторону экономической теории, взяло в сторону классовой, сословной и теории прогресса, который якобы связан с необходимостью борьбы сословий, то есть как бы необходимостью и то, что борьба сословий якобы происходит постоянно и как бы от этого невозможно никуда деться. Напротив, немецкое просвещение задало совсем другими ориентирами. Знаменитое эссе Эммануэла Канта «Что такое просвещение» 1784 года было откликом на слова протестантского священника Зольнера, которые были опубликованы в Берлинском ежемесячнике 1784 года. Когда Кант спрашивает, что такое просвещение, он сам у себя отвечает: просвещение – это выход человека из состояния своего несовершеннолетия, в котором он находится по собственной вине. Человек сам виноват, что он несовершеннолетний. Каждый отдельный человек. Не человечество в целом. Да? Ни сословие, ни пролетариат виноват в том, что из него буржуи, извините, тянут там прибавочную стоимость, а вот буржуи такие ужасные, что они вынуждены тянуть и так далее. Нет. Каждый человек сам, как говорит Кант, каждый человек сам по собственной вине находится в том положении, в котором он находится. И каждый человек имеет право на просвещение, что единичный человек. Эпоха просвещения, как говорит Кант, человечество, которое пока находится под управлением неких опекунов, он должно сделать скачок из ребяческого, привычного для него состояния, к будущему совершеннолетию состоянию. Что станет при этом, говорит Кант, спрашивает. Кант говорит, история закончится. Все. История закончится, потому что у истории не будет дальше смысла. Человечество перестанет быть детьми, потому что если каждый человек сделает этот скачок, каждый по отдельности этот скачок сделает из несовершеннолетия в совершеннолетие, смысла в истории не будет. Кант дает совершенно иное, не религиозное, а именно философское обоснование конца истории. Для него история – это мучительный процесс такой ребяческой детской игры, когда люди не могут повзрослеть и из-за своего детства устраивают насилие мировых планетарных масштабов. Но если человечество все-таки сможет сделать этот рывок, то тогда история закончится. История, в ней не будет никакого смысла, да? Потому что человечество станет другим. Вот. Это, конечно, величайший момент, который уже 250 лет прошло, но человечество, к сожалению, так и не может выйти из своего ребяческого состояния. Да? Вот. Человечество, во-первых, оно должно было вовремя выйти, то есть уже в конце 18 века оно должно было вовремя выйти, когда Кант к нему воззвал, что человечество должно выйти. Человечество не смогло выйти. Но, не сумев достигнуть, естественно, человечество что стало? Оно стало накапливать все больше и больше проблем. Не желая вырваться из детства, оно не смогло достичь конца истории. Второй момент, о котором Кант очень сильно беспокоится. И это является ответом на те слова этого священника протестантского Зольнера, который опубликован в Берлинер Монат, в этом ежемесячнике, что нет ли опасности в распущенности, поскольку настало такое время, когда о самых отвратительных пороках люди стали говорить с улыбкой. Да? То есть люди перестали стесняться своих пороков. Не является ли это просвещением?
пишет вот этот вот Зольнер, Йоган, и говорит, если это просвещение, тогда к чему оно нас приведет? То есть мы вроде бы люди вроде бы повзрослели, но является ли это взрослением, возможностью говорить о пороках что тогда есть просвещение, что есть просвещение без соответственно развивающегося параллельному росту знания в мире, нравственного преображения личности. То есть и Кант, и Тюрго, и Кондорсе, и все и деятели французского, и деятели немецкого просвещения, они видят о том, что идет колоссальное техническое развитие, огромное, да, увеличиваются города, увеличиваются технологии, идут колоссальные изменения ежегодно, причем темп изменения нарастает. Но они видят, что одновременно не происходит такого же роста человеческой нравственности. Более того, люди становятся все более и более снисходительны к порокам, да? И Кант, это беспокоит Канта очень сильно, потому что идет развитие только в одном смысле, только в развитии технологий, но нет никакого развития в нравственности. Увеличивающееся население городов, куда приходят люди из деревень, приходят люди из маленьких поселков, где власть общины, религиозность была очень большой. В городах люди вместо того, чтобы увеличивать городскую, приобретать городскую культуру, они теряют свою деревенскую. Деревенская вот эта вот простоту, воспитание семейное, они его теряют, не приобретая взамен ничего. Им это не нужно ничего приобретать. У них есть технологии, у них резко улучшается быт, да, в общем, они не желают улучшать также свое нравственное состояние. Удивительно, что за несколько лет до вакханалии, устроенной якобинцами, и до несколько лет до завоевания Наполеоном немецких земель, Кант категорически отвергает идею революции как идею политического прогресса. Он считает его техническим моментом. Вот. Кант говорит, Кант требует революции в самом образе мышления и говорит, что никакой другой революции не нужно. Настаивая на том, что если человек, и каждый человек по отдельности не избавится от своего несовершеннолетия, то он будет вынужден переживать революции, переживать все что угодно. То есть вот этот кантовский императив, на самом деле, это очень трагический момент, который очень трудно осознать. Что либо это, либо все остальное, что, к сожалению, мы имеем последние 250 лет. Причем вся проблематика нарастает все больше и больше. Все увеличиваются те проблемы, которых во времена Канта не было. Не было тогда ни экологических серьезнейших проблем, не было ни проблем мигрантов, не было ни проблем атомного оружия и так далее. То есть эта проблематика возникает, вырастает. Она вырастает все больше и больше и больше. Почему это происходит? Потому что вот человечество не может выйти. Не может выйти. Человечество не может закончить историю. Главное становится то, что просвещение показывает настоящее, как каждый раз то, что нужно преодолеть. То есть атомное оружие нужно преодолеть, экологические проблемы нужно преодолеть, проблемы мигрантов нужно преодолеть, но не может преодолеть. Кант становится первым философом модерна, где впервые возникает вот это вот понятие настоящее. Да, что такое настоящее? То есть впервые в конце XVIII века возникает понятие настоящего. Настоящее – это то, что есть сейчас и что нужно преодолеть. Никакое настоящее никуда не годится. Настоящее – это плохое, его нужно преодолеть ради будущего. Будущее светлое, прекрасно, замечательно, удивительно. Есть будущее, которое нужно, есть ужасное настоящее. Значит, мы должны преодолеть настоящее, те, кто нам мешает, должны быть уничтожены. Да? К сожалению, вместо того, чтобы человечество, чтобы дать возможность или самому единичному человеку покинуть свое несовершеннолетие, ребячество и стать совершеннолетним, к сожалению, человечество избирает в Европе в конце 18 века вот такой путь как бы некого коллективного преодоления настоящего. Естественно, это невозможно. Начинается цепь революций,
конца 19 века, весь 19 век, 20 век, новые революции, уже мировые войны, уже использование атомного оружия, уже, так сказать, на грани Третьей мировой войны уже давно находится. И значит, вот эта вот проблематика нарастает, нарастает и нарастает. Можно сказать, что вот этот момент появления настоящего, которое нужно преодолеть с помощью модерна, то есть технологии, вместо того, чтобы сделать революцию каждому человеку, революцию отдельно в нравственном сознании, человечеству предлагает спасаться, так сказать, классами, целыми странами и народами. Одни народы должны спасаться за счет подавления других народов, да, как в коммунизме, как в германском нацизме, или, допустим, человечество предлагает прогрессивно спасаться ради уничтожения целых классов, как вот, так сказать, в большевизме советском и так далее. Вместо этого, так сказать, вынуждены, все это возникает как вот именно по мысли Канта. С моей точки зрения, это первый момент, когда человечеству был задан вопрос, на который пока оно не способно ответить. Второй момент – это, конечно, смерть Бога у Ницше, у Заратустры, потому что смерть Бога – это то, что не может быть никоим образом отменено. Но, как говорит Хайдеггер, смерть Бога никаким образом не означает смерть христианства. Да? Возможно ли христианство после смерти Бога? Да, возможно. Да? Потому что, как говорит Хайдеггер, Запад пользовался христианством в качестве силы, в качестве давления. Да? И опять же, если возможно христианство после смерти Бога, как говорит Хайдеггер, то это опять же личное решение каждого человека. После этого смешно говорить о том, что, допустим, немцы – это в основном христиане. Немцы – это каждый немец по отдельности. Является ли он христианином, является ли он, так сказать, коммунистом или атеистом, это каждый. Уже после середины 19 века не существует нации. Бесполезно говорить о том, что башкиры – это мусульмане, автоматически. Нет автоматичности, что русские – это, так сказать, православные. Автоматизм исчезает. Национальность и, так сказать, вот эта вот национальная целокупность, да, с нее снимается автоматически принадлежность к определенной вере. Это решение каждого человека, является ли он в ту сторону или в эту. И третий момент, смертельный вот этот третий удар, который происходит с человечеством в конце 20 века, это исчезновение субъекта. Да? Во Франции в 1991 году выходит книга «Кто приходит после субъекта», который, к сожалению, до сих пор не передан на русский язык, где все виднейшие философы того времени, все, естественно, в основном французские марксисты, говорят о том, что произошла смерть субъекта. Субъекта больше не существует. То есть человечество – это просто некий один объект, один огромный, так сказать, одна огромная капля, которая как бы, ну, на самом деле, в статьях в этой коллективной монографии описываются разные варианты, да, преодоления субъектности, но тем не менее вот это третий очень угрожающий, очень опасный такой симптом. Я, например, не считаю, что субъект европейский исчез. Для меня это глупость. Но тем не менее, если есть уже такие попытки говорить о том, что субъект исчез, это говорит о том, что, так сказать, после смерти Бога происходит фактически уже смерть человека. Да? Практически человек, Бог умирает, после него нет смысла человека существовать, потому что человек как таковой, он, так сказать, коррелирует обязательно с Богом. Да? Без Бога нет человека, без человека нет Бога. То есть это такая сцепка, которая не может существовать друг после друга. Если в Заратустре ницшевском умирает Бог, то, естественно, через какое-то время человек как субъект должен тоже исчезнуть. Да? И французские марксисты нам говорят о том, что в 1991 году субъект исчез. Все, его нету. Мы вернулись к докантовскому состоянию. Да? Что человечество это некая мыслящая субстанция, да, как у Спиноза такая мыслящая субстанция. Вот. После результатом этого, как я сказал уже, вот этого третьего момента, третьего удара является третьего удара судьбы. Если первый это удар судьбы, это, как я сказал уже, кантовский вот это вот просвещение, когда... Шамиль, мы еще нормально? Пока? Да, нормально. Перерыв не пора еще? Нет. Первый удар, еще раз я просто подытожу, это показ того, что человечеству нужно закончить свою историю.
Если оно не закончит свою историю, оно будет мучиться все больше и больше и больше. Это вот эссе Канта. Второе – это смерть Бога в Заратустре Нишевской. И третье – это исчезновение субъекта, которое как бы в 1991 году было зафиксировано, да, симптоматизировано. Вопрос здесь встает именно к вопросу об Европе. Да? Что такое Европа? Новое понимание Европы. Что такое Европа как место, где были заданы все эти три вопроса? Да? Все эти три вопроса были заданы, в общем-то, на территории между Германией и Францией. На очень маленьком кусочке, по сравнению со всем земным шаром, очень маленьком кусочке. Тем не менее, результатами вот этих вот кровавых европейских вопросов захвачено все человечество. Да? Если Заратустра умирает в тексте Ницше, который был сыном и внуком протестантского священника, то Бог, конечно, умирает не только смерть христианского Бога, это Бога как такового и для иудеев, и мусульман, даже для буддистов, у классических буддистов вообще нет понятия Бога. Да? Это, так сказать, классический буддизм вообще отрицает его существование как такового. Вот. То есть вот эта симптоматика, она говорит о том, что потрясение уже случилось. Да, потрясение именно в трудах таких вот очень тонких мыслителей, таких как Ницше, допустим, как Хайдеггер, которые заплатили своим психическим, в том числе здоровьем, личной жизнью, судьбой, за то, что чрезвычайно тонко, как художники, как Ван Гог, чувствовали вот эти вот все флюиды, колебания, которые происходят с человечеством, которые, в общем-то, и занимались только тем, что анализировали, что происходит в мире, что чувствуем. Это вот тончайшие такие, можно сказать, барометры существования человеческой цивилизации, такие как Фридрих Ницше. Вот. Возникает вопрос, что есть Европа, да? Что такое, что есть Европа, что есть постхристианская Европа. Да? Возможно ли христианская Европа после смерти Бога? Возможно ли языческая Европа и какой она может быть? Возможно ли, что такое быть язычником, спрашивает мыслитель Ален де Бенуа, крупнейший мыслитель правоконсервативной современной французской традиции. Для него быть язычником это означает то же самое, что для Монтескье быть персом. Да? В данном случае язычник это не тот, кто как клоун какой-то придумывает себе там алтарь какой-нибудь там, древнегальской богини, да, это и как бы поклоняется ей для того, чтобы не знаю, повеселить соседей, да? То есть это не постмодернистский какой-то театральный акт, да, язычество современное. Об этом Ален де Бенуа говорит в предисловии совершенно четко, что он не рассматривает это как театр, да? Он не рассматривает это как какую-то постмодернистскую акцию, да, или перформанс. Язычество для него это как бы основа бытия будущего человека, человека, которого еще не существует. Да? Поэтому и вопрос задается, как говорится, пробабилистический, от английского probably, да, возможность. Как можно быть язычником? Точно так же, как Монтескье задает. Как можно быть персом, сидя в Париже? А вот так вот. А вот у персов есть гаремы, а у каждого француза есть, уважающая себя, есть любовница. Да? А вот так. Да? Каждая уважающая себя француженка-дворянка должна иметь несколько любовников. Да? А вот в Персии, если там что-то подобное, глава гарема имеет право, так сказать, без суда вообще, так сказать, убить любую из своих жен. Да? Почему одна часть человечества ведет себя так, а другая часть ведет эдак? Да? То есть вот этот вот вопрос, являются ли и те, и другие частью, французы и персы, частью единого человечества? Это тоже вопрос, да? Вопрос задает Монтескье, и почти 300 лет спустя на этот же вопрос задается Ален де Бенуа. Почему можно быть язычником, почему нужно быть язычником? И вот эта группировка, к которой принадлежал Ален де Бенуа, в самом начале, вот это радикально правое крыло правой консервативной традиции, оно было откровенно антихристианским. Но оно возникло очень рано. И современная вот эта вот правая политическая группировка, Национальный фронт под руководством Ле Пена,
которое формально приняло идеологию правых, да, оно для того, чтобы не потерять своих спонсоров, вынуждено было отказаться от антихристианства. Да, потому что, в общем, в целом Франция все-таки еще католическая страна номинально, и быть откровенно антихристианином для бизнесмена во Франции это, в общем-то, очень серьезное так сказать, решение, которое, в общем, вряд ли добавит ему дополнительной репутации. Да, то есть в бизнесе это решение невозможно. Именно поэтому Бенуа фактически довольно рано порвался со своими товарищами, которых назвал их соглашателями. То есть идея Бенуа состояла именно в том, что будущее Европы невозможно ассоциировать с христианством. Почему? Потому что катастрофы, в первую очередь германский нацизм, большевизм, сталинско-ленинский в Советском Союзе, весь террор, тоталитаризм как таковой, это продолжение, как пишет Ален Бенуа, именно христианской цивилизации. То есть такие вещи не возникли, тоталитаризм не большевистский, не нацистский, не возник ни в Индии, да, ни в исламском мире, ни в Китае, он не возник ни в Африке. С чем связана вот эта попытка создания нового человека на Земле, да, попытка создания нового человека, которая стала результатом, в общем, христианской философии, которая в свою очередь вышла из, так сказать, так называемого Ветхого Завета, когда мы знаем, что есть пример создания нового человека на земле, да, это пример, когда из языческого, поклоняющегося с очень развитой демонологией Египта, бросив Египет, уходит народ иудейский. Да? Народ иудейский бросает Египет полностью, Господь уводит иудейский народ для того, чтобы он бросил сытый, но так сказать, языческий Египет, котлы с мясом в Египте, для того, чтобы он 40 лет даже шел на страшные лишения, питался впроголодь, умирал с голоду, но все равно как пришел в новую землю обетованную. И Ален Бенуа, в общем, вскрывает основы довольно безжалостно, вскрывает основы христианского мифа, как именно мифа, ставшего основой христианской Европы, целостной Европы. Да? И указано на то, что да, действительно есть один положительный все момент. Но этот момент как бы связан с одним народом иудейским, да, который бросает вот эту империю Египта, да, и уходит сознательно ведомый Господом, он уходит сознательно и строит свое новое царство, да, вот этот Израиль. Именно люди, такие как Адольф Гитлер, Сталин, Ленин, люди, которые выросли в христианских семьях, которые учились закону Божьему, то есть христианскому, которые именно они стали создателями самых отвратительных, самых чудовищных тоталитарных режимов. Да? Это сделали ни мусульмане, ни иудеи, ни буддисты, ни, так сказать, даосы. Это сделали люди, которые выросли в самых крупных христианских, наиболее религиозных державах, то есть России и Германии, где, в общем, целостно, так сказать, христианство победило давно. Ален Бенуа наносит свой удар именно вот в это нервное, так сказать, сочленение, в этот нервный узел христианской цивилизации, что очень, конечно, показывает о нем, говорит о нем только с той стороны, что действительно он находит именно тот момент, в котором... То есть тоталитаризм зарождается как желание передать опыт, то есть как повторить опыт народа избранного, народа иудейского, который Бог избрал для того, чтобы вывести из тьмы колдовства и язычества и сытости Египта через невероятно тяжелые испытания в новую землю, да, в древний Израиль, создать новый народ. Точно так же должен был быть создан новый немецкий народ, точно так же должен был быть создан новый советский народ. Есть, так сказать, те, кто мешает, они должны быть, естественно, уничтожены, все остальные должны стать попутчиками. Да? Нужно создать нового человека здесь. И вот этот миф, да, который из иудаизма постепенно подхватывает христианство,
и вот за эти 2000 лет христианство укрепляет, приводит к тому, что возникают наиболее, так сказать, антихристианские и наиболее чудовищные, бесчеловечные режимы, да, в наиболее христианско как бы центрированных странах. То есть и Германия, и Россия, это, в общем, и русские, и немцы, это глубоко верующий народ, который был, да, один из народов, которые вообще культура полностью христианоцентрична. Там как бы не о чем даже говорить. И Ален де Бенуа показывает, что так и должно было быть, потому что это, в общем-то, и есть диалектика. То есть это полный как бы переворот, да. Полный переворот на 180 градусов. Христианоцентризм переходит в полное, откровенное, четкое антихристианство. Полную деконструкцию христианской вот этой надстройки из-за того, что как нацисты, так и коммунисты захотели создать нового человека и новую землю на этой земле. Нового человека. Хотя в истории, как я сказал, был только один, например. Да? Какой же выход, видишь, Ален де Бенуа? Спрашивают, как можно быть язычником? Для того, чтобы в будущем не было вот этого. Чтобы понятно, что христианство, к сожалению, приходит в антихристианство. Да? А как бы все-таки книга написана довольно давно, в 1981 году. Такую же ситуацию мы видим с ИГИЛом, запрещено в России, я должен каждый раз при слове ИГИЛ говорить, запрещено в России, да, по закону. То есть, когда гуманистическая религия ислама превратилась в, так сказать, вот, в Ираке, в Ливии, в Сирии, в совершенно тоже бесчеловечное, абсолютно нетолерантное террористическое государство, исламское государство. То есть опять попытку сделать на этой земле нового человека, да, создать государство благоденствия и справедливости. Естественно, государство справедливости и благоденствия заканчивается резней и террором. То есть то же самое. Так что, в общем, Ален де Бенуа совершенно прав. Как же избежать в будущем вот этого? Да? Как Европе стать языческой, но не в рамках какого-то постмодернистского, театрального какого-то жеста, какого-то перформанса или какой-то акции, как избежать лицемерия, да? Как избежать двусмысленности. На чем может быть построено язычество? Ведь Ален де Бенуа никого не уговаривает. Он говорит, на чем может быть построена как бы новая естественная религия. Да? Он ее называет язычеством, да? В данном случае. Оно должно быть построено на нескольких моментах. Во-первых, это отказ от дуализма. От дуализма может существовать недуалистическое, как в древнегреческой философии, к которой обращается Ален де Бенуа. Вот пишет, пример греческой философии показывает, что на самом деле может существовать недуалистическое единобожие, которое говорит о том, что абсолютное бытие и мир едины, что космос абсолютно един. Различные божества, как он говорит, это не что иное просто как силы или различные образы деятельности. То есть вот что такое мир? Да? Что такое мир? Он не противоречит божеству. Да? Наоборот, мир есть, как он пишет, что согласно древнеиранским вот этим вот воззрениям, древнеарийским, мир это тело Бога, да, тело Бога света, которое как бы несколько отвердело. И удивительным совершенно образом у Алена Бенуа можно встретить такие идеи, которые мы видим в башкирском народном эпосе Урал-Батыр. Да? Потому что мир это вот тело, Урал это тело героя. Да? Кто такой Урал? Кто такой Урал-Батыр? Урал-Батыр это солнценосец, светоносец. Да? Умирая, его тело превращается в горную гряду, куда приходят люди, где могут пасти скот, где могут люди жить, куда животные приводят своих. Бык приводит своих сородичей, Акбузат приводит свое табун, стадо. Здесь люди живут и благоденствуют. То есть солнечный герой не умирает окончательно, он приносит людям в дар свое тело. И люди могут жить на этом теле, мир становится телом. И люди обязаны уважать. То есть Ален де Бенуа пишет, если мы поймем, что мир есть тело Бога света, все экологические проблемы сразу исчезнут. Потому что весь мир является святым полностью.
Земля святая вся. То есть земля есть божественное место. Рай и ад не отделены от этого мира. Они, так сказать, находятся в одном едином космосе. И первый вот этот вот важный момент, то, что возможно не дуалистическое единобожие. Второй важный момент – это экология. Да, все экологические проблемы решаются сразу же ввиду божественности мира и необходимости его уважать. Третье – это противопоставление индоиранской, то есть индоиранской традиции пространства и иудейской идеи времени. Да? Божественность мира заключается в том, что он есть космос как пространство, вечно крутящееся и не имеющее некого результата. Да? Противопоставляется и иудейской идее возникновения мира в результате действия Творца и окончания мира в апокалипсисе, когда время закончится. Когда времени не было, и будет момент, когда времени не будет. Ален де Бенуа говорит, что так сказать, если мы откажемся от этого иудео-христиано-исламского идеи времени, как вектора, тогда мы обретем наше счастье. Счастье будет в том, что у нас нет никакой цели. Мы живем здесь и сейчас очень короткое время, причем мы живем абсолютно бессмысленно. А раз мы живем бессмысленно, каждый из нас способен придать этой жизни смысл. Мы не обязаны нести чуждый смысл, то есть мы больше не должны являться заложниками того, что мы были созданы ради какой-то цели. Да? Мы не должны быть, нами не имеет права никто, божественный замысел не имеет права нами манипулировать, как говорит Ален де Бенуа. Мы живем здесь и сейчас в бессмысленном мире, не имеющем начала и конца, в бессмысленном космосе. Именно поэтому наша жизнь существовала для того, чтобы наполнить ее смыслом. Раз мир не имеет смысла, значит, смысл имеет мир. Четвертое. Ален де Бенуа отвергает представление о мире как неком шифре, который должна наука расшифровать. Мир не является некой криптограммой, да? И наука не обязана его расшифровывать. Результаты иудео-христианской мысли – это структурная лингвистика, это вообще понятие структуры, да? Понятие структуры, которое должна наука расшифровывать. Это не событийная история, абстрактное искусство и тысячи теорий бессознательного. Ален де Бенуа говорит о том, что выступает вот в этой вечной схватке мифоса и логоса, естественно, на стороне мифоса. И именно ревнивость вот этого единого Бога, да, Бога Яхве, Бога иудеев, народа избранного, ревность его, мстительность, которая была впервые явлена у иудеев как очень слабого племени, которое находилось под постоянным давлением на него египтян, вавилонян, то есть все народы периодически захватывали, они смогли вот эту ревность, мстительность передать всем другим народам. Да? Все другие народы мира христианского, они смогли заразить вот этим вот этой мстительностью, этим психозом, да, мстительностью, ревностью и так далее. Вместо этого, как говорит Ален де Бенуа, мы должны идти к идее многочисленности богов и терпимости. Да, терпимости, потому что мир включает в себя все различия, абсолютно, и так далее. То есть тоталитаризм, как заканчивает свою работу Ален де Бенуа, порождается желанием добиться общественного или человеческого единства путем сведения разнообразия личностей и народов к одному правильному, якобы правильному, новому образцу. Истоки тоталитаризма лежат именно в этом мифе. Да? Но миф, христианский миф, он был, так сказать, он утерял свою мифическую основу, мифологическую, он был подчинен логосу. И все попытки устранить противоречия между сословиями, которые начались во французской революции, которые привели к террору якобинцев, с чего я начал, да, попытки создать единый французский народ, уничтожив три сословия, то есть аристократическое духовенство его семьи и третье сословие,
попытка создать единый французский народ привела также к катастрофе национальной. Мы знаем, что Франция — это многонациональная страна. Когда были запрещены литература, издания, газеты на любых языках, да, когда шла насильственная, так сказать, французизация Прованса, Нормандии, Британии, когда это первые образцы тоталитаризма во времена французской революции, которая самыми благими целями хотела создать единый французский народ, так сказать, единое, уничтожить сословие, счастье для всех. Да? Все это закончилось абсолютизмом Наполеона, все это закончилось европейскими войнами и так далее. Вот это все, так сказать, это все одно. Все это явление одного порядка. Я заканчиваю идеей Аляна Бенуа, который говорит о том, что он не знает, каким будет язычество в будущем. Да, он говорит о том, что в любом случае, если не будет терпимости, если будет невозможна терпимость, то нас ждут еще гораздо более худшие виды тоталитаризма, да, и которые мы сейчас видим, например, в Китае. Да, когда в Китае десятки миллионов людей находятся в концентрационных лагерях, когда идет страшнейший террор на Востоке против христиан, в Уйгурии против мусульман, когда людей заставляют просто менять мусульманские имена китайские, для того, чтобы любым способом сжигают Коран и запрещают. В Тибете происходят чудовищные совершенно вещи, когда полностью разрушается этническая идентичность, запрещены все школы на тибетском языке полностью, когда пытаются создать единый китайский народ, да, с самыми отвратительными способами, самыми ужасными способами. Вот сейчас Алян де Бенуа говорит о том, что язычество будущего будет фаустовским язычеством, как заканчивается вторая часть Фауста Гёте, вот этой вот изумительной совершенно сцены, когда Фауст, ослепнув, думает, что идет работа. Если кто не помнит, я просто напомню, что последние строки Фауста заканчиваются тем, что фактически Фауст, проработав всю жизнь и став одним из очень приближенным и с очень высокой должностью людей, фактически приходит к собственному краху. Да? Все, чему он служил, бесполезно. Единственная его настоящая любовь, Маргарита, он стал виновником ее смерти, гибели. Он потерял свою единственную любовь, он потерял карьеру, он потерял семью, он потерял еще раз жизнь, его ждет ад. Да? Фауст ослеп, он слышит шум рабочих вокруг себя и думает, что это рабочие, как он в самом конце говорит, ясен предо мной, в переводе Пастернака там замечательные слова, что нужно создать плодородную долину, пусть миллионы там людей живут, надеясь лишь на свой свободный труд, говорит Фауст ослепший, и думает, что это рабочие работают лопатами, создавая долину плодородной жизни для того, чтобы там жили люди в счастье. На самом деле это черти копают ему могилу. Да? И, значит, он падает в эту могилу, значит, и последними словами его звучат, слова являются такими, что, значит, лишь тот достоин, значит, жизни и свободы, кто каждый день идет за них на бой. Да? Фауст, вот в этих словах, вот это фаустовское, да, вот это фаустовское начало, говорит об полном разрыве человечества на вот эти единицы. Да? Кто достоин чести и свободы, тот получит, кто не достоин, тот не получит. Невозможно спасение в общности. Каждый получает свое, только сам. Да? И потом Фауст падает, Мефистофель предъявляет свою расписку, чтобы забрать его в ад, но бессмертная часть Фауста, все-таки она возносится на небеса, потому что за ней спускаются ангелы, потому что все-таки часть Фауста, та бессмертная часть, которую он посвятил размышлениям, она сохраняется, она спасается. Спасение, как говорит Алян де Бенуа, невозможно в общности. Для спасения нужно обходиться от мщения единого вот этого иудео, ислама, христианского, завистливого, мстительного Бога.
Освободиться от мщения, а значит от вины, от наказания и обиды, состоит в четверице вот этой вот подлинность человека. Что такое подлинность? Человек должен ощущать свою подлинность в каждый момент времени. Правильно он себя ведет или все-таки следует какому-то, то есть он делает что-то, что от него ждут другие. Самопреодоление, то, что человек должен всегда преодолевать себя, постоянно. Третье, победа над временем. Человек должен понимать, что его жизнь абсолютно бессмысленна, и тем не менее находить в ней смысл. И четвертое, это вечное возвращение. Человек должен верить, что когда-либо он обязательно вернется в это же состояние, в котором он был. И последнее, чем заканчивает Ален де Бенуа. Мы хотим противопоставить веру закону, миф логосу, невинность становления, виновности твари, автономию человека, его зависимости, волю разуму, жизнь ее проблемам, образ понятию, место изгнания, желание истории, как то, что вот каждый человек живет и должен понимать, что он творит историю, Желание истории к концу истории и воля, которая преображается в да миру. То есть принятие мира как ценности не ради награды в будущем на небесах, а просто из его полноты, да, из состояния его полноты. Кратко я подытожу, о чем я хотел сегодня сказать. Сегодня был такой, несколько все-таки, может быть, не доклад, а такая больше импровизация на тему о том, что больше 250 лет назад разошедшиеся пути французского и немецкого просвещения привели к очень разным результатам. Если немецкое просвещение в лице Канта настаивало на автономности и настаивает на автономности человеческого существа, и если каждый человек по отдельности не сможет выйти из ребячих состояния и не станет совершеннолетним, то в целостно для человечества ничего хорошего не будет. Ничего абсолютно. Что будет все хуже, хуже и хуже. То французское просвещение, к сожалению, сделало ставку на коллективность, на экономизм, на классовую борьбу, частью на классовость, на рассмотрение, на исследование взаимоотношений между сословиями. Это стало залогом будущей французской революции и возникновения таких явлений, как марксизм и, так сказать, их части марксизма советского, как большевизм, и, в общем, как, так сказать, социализма и большевизма в Советском Союзе и национал-социализма в Германии. Да? Важный итог написанной работы Алена Бенуа «Как можно быть язычником», кстати, не является откровенно антихристианским, не является. Наоборот, он старается нас направить по пути, Алена Бенуа старается нас направить по пути самоисследования и критического исследования христианства как той части, которая как бы совершенно не спасла немецкое христианство, немцев как очень верующий народ и весьма христианизированный, совершенно не спасла их от нацизма, как и Россию, так сказать, не спасла от большевизма. Совершенно. То есть оно не явилось лекарством или каким-то, не могло стать каким-то противоядием для будущих вот этих вот потрясений. Поэтому слова Алена де Бенуа «Как можно быть язычником» не означает необходимости всем броситься и создать, как говорится, как бы в рамках вот этого постмодернистского перформанса там, начать придумывать себе богов и, так сказать, там, головы разбивать, там, крушить храмы и так далее. Нет. Он говорит о том, что в человеке заключается возможность нахождения вот этой важной всеполноты именно в отдельном человеке. Невозможно спасение в классах, да, говорит Ален де Бенуа. Классами нельзя спастись, нельзя найти путь сословием или там, общиной и так далее. Каждый человек должен найти для себя его сам или не найти. Да, или не найти. Спасибо. Спасибо. Пожалуйста, вопросы. Пожалуйста, вопросы. Артур Ильич. Ну, у меня... Я хочу представить Артур Ильич Ахметов, кандидат искусствоведения, доцент, заведующий кафедрой
гуманитарной кафедры, да? Да. Кафедра У меня- гуманитарного физического государственного института искусств. Вопрос Да, по кандидат поводу философских наук. средневековья. Все-таки я не согласен, Азамат Данилович, потому что если на смену Марку Аврелию приходит Тертуллиан, если на смену Аристарху Самосскому приходят лактанцы, а европейцы воспринимают греческих авторов как арабов, как арабских авторов, да, то что это как не темные века? Поэтому что это как не беспросветная, даже вот такая вот мрачная эпоха? Ну, здесь могут быть, конечно, разные точки зрения. То, что вы говорите, это вот раннее средневековье, да, это раннее средневековье еще до X века, когда христианство еще пыталось найти свою идентичность, а находило одну свою идентичность, естественно, тоже в терроре, во многом против античных философов. Да, мы знаем, что, например, вот Александрия, Антиохия, восточная часть бывшей Римской империи находилась под очень большим давлением византийцев. Многие вынуждены были бежать в Иран, в Персию, спасая свои семьи от террора вот, греков. Тем не менее, с моей точки зрения, вот прошлое вот само вот это, я считаю, само указание на то, что прошлое является каким-то неправильным, то есть я считаю это неверным. Потому что когда идет насильственное противопоставление того, чего еще нет, прошлому, которое якобы там настолько ужасно, если бы оно было настолько ужасно, мы бы и сейчас не существовали. То есть вот этот вот манихейский бунт, а фактически Николай Бердяев правильно назвал большевизм, это есть манихейство. Да? Это ненависть к жизни, да? Это ненависть к тому, что есть. Это попытка создать некий, так сказать, вот этот большевистский монастырь, да, где люди будут свободны от пороков, да, правда, постоянно нужно будет их контролировать, это казарма-монастырь такой, да, манихейский, где люди будут прям совершенные, да, они вообще будут как ангелы, да, в буденовках красноармейских просто, такие вот. Ну, понятно, что, те, кто не согласны, нужно либо изгнать, либо уничтожить. Я вот просто принципиально против того, чтобы считать прошлое каким-то вот неправильным, в каком-то смысле, неправильным, а каким-то вот негативным. Спасибо. Спасибо. Ну, это же тема, я просто такое выражение знаю, что коммунизм – это попытка, соответственно, исправить природу человека, а капитализм – это желание использовать природу человека, то есть его потребности и так далее, на эту же тему. И вот то, что вы говорили, значит, когда пытаются унифицировать всех, ассимилировать в какого-то единого, значит, представителя вида Homo sapiens создать, то есть это вот история, значит, с большевиками, с Китаем, да, вот это вот ханьский этнос и так далее, и так далее. Ну, как бы это вот, да. Я думаю, что вот было бы интересно какие-то другие примеры, грубо говоря, история с Китаем и история с большевиками, да, которая в России была. Вот что-то похожее в мировой истории еще было, когда пытались, значит, то, чего еще нету, чего не существует, какая-то модель умственная в голове, да, значит, взять какое-то сообщество представителей человеческого вида, ну, я просто их немножко считаю обезьянным видом Homo sapiens, у меня немножко другое просто понимание человека, и, соответственно, вот взять вот этих вот обезьян вида Homo sapiens и сделать из них что-то унифицированное. Вот в истории человеческой это вот два таких примера, да? Их больше, возможно. Больше, да? Да, конечно. Вот, например, в высокой средневековой Германии, когда, допустим, вот были такие пророки, как Иоанн Лейденский, да, в то время, когда там вот Германия была, не была единой страной, она была охвачена вот этим вот новым пророчеством во времена Мартина Лютера, крестьянская, великая вот эта вот война крестьянская, когда Германия пыталась найти свою идентичность. Там были такие самозваные пророки, которые объявляли о том, что вот Царствие Божие пришло, да, поэтому должна быть общность имущества, общность жен и так далее. То есть устраивались такие вот коммунистические общины,
которые, понятно, очень держались только на терроре, да, только на терроре и на казнях. Да, то есть только благодаря страху они могли существовать каким-то образом. Да. Вот так называемый миллинаризм. То есть якобы нас ждет милле, это тысяча, что ждет тысячелетие царства добра. Вот, это тысячелетие вот уже началось. И вот ради этого мы должны пожертвовать своим имуществом, своими близкими, для того, чтобы перейти вот в это состояние. Это на самом деле очень сложный вопрос. Я знаю, что к работам Алян де Бенуа к ним очень осторожное отношение. Это неверно. Алян де Бенуа не является антихристианским философом. Просто он говорит о том, что как бы, и так же, как по поводу ИГИЛа, да, вот, запрещено в России. То есть, если продолжать это, как бы вот, если продолжать это бесконтрольно, то оно происходит полностью в согласии с законом диалектики, это происходит полностью в противоположность. Да? Так же, как Бердяев говорит, самый религиозный был на свете русский народ. Самый религиозный. Это наиболее был народ, пропитанный религиозностью в мире. Да, и он стал самым антирелигиозным. Да? То есть полностью провернулся. Это безумие. Но философия, диалектика доказывает, что в общем, так оно должно было быть. Эта идея перешла в свою противоположность. Да? Она достигла, идея должна достигнуть абсурда. Она перешла, она должна была перейти в свою противоположность. И вот такие ситуации, вот я вот назвал Великая христианская война в Германии, Иоанн Лейденский пророк, такие были вещи в Голландии в какое-то время тоже в высоком средневековье. Во времена, например, этого Савонарола в Италии, который был просто диктатором города, да, и просто создал диктатуру. По-моему, 8 месяцев, да, Савонарола там был, я не помню сколько. То есть вот такие вот моменты создания диктатур были в Средневековье, их было довольно много. Допустим, государство иезуитов в Южной Америке, которые там захватили на территории современного Парагвая, оно там тоже существовало, где несчастные вот эти индейцы, как бы, они были все насильственно крещены, и вот из них пытались сделать ангелов. Да? Естественно, ничем хорошим это не закончилось. То есть просто сделать ангелов в миру. Да? Это вот утопизм такой, понимаете, утопизм, который является результатом единственного, и то мифологического момента, который единственно получилось. Но колоссальный труднейший ценой. Вот народ иудейский, да, вышел из Египта ради того, чтобы получить новую землю и новую. Было ли это? Это же миф, да, это миф ветхозаветный. Вот. А когда миф ветхозаветный пытается вот реализовать с людьми, с живыми людьми, которые, так сказать, из плоти, из крови, которые пытаются из них сделать вот этих вот древних иудеев, которые, так сказать, должны, и увидел я новое небо и новую землю, вот, и как это делать только путем, как умеют, путем террора и путем насилия, то всегда это заканчивается очень плохо. А я еще немножко другую трактовку истории ты слышал, что типа якобы Моисей специально водил их 40 лет, чтобы сменилось поколение, чтобы умерли те, у кого был арабский менталитет. Да. И, соответственно, родились новые дети, у которых не было арабского менталитета, и они уже повторяли поведение, импринтинг происходил не от предыдущих своих отцов, а, соответственно, от более свободных людей, которые, ну, по крайней мере, там что-то другое исповедуют и так далее. Да. То есть вот в таком контексте. Ну, конечно, это имеет очень глубокое символическое значение. Конечно, 40 лет это специально делалось для того, чтобы, как говорится, забыли вот эти котлы с мясом египетским. Да? То есть вот те, кто, что вот этот вот и был как раз завет, то есть завет это союз, договор с Богом, что Бог говорит, что я вас выведу в новое место, но вы забудьте, что вам там было хорошо. Да, сейчас будет там 40 лет плохо. Ну, вот это. Да, но это миф, еще раз я говорю, это миф. Попытка реализовать его в этом мире с живыми людьми, это ни к чему хорошему не приводит. Вот, это вот эти книги, о которых я сказал, может быть, даже больше Алян де Бенуа, потому что это автор современный, они позволяют нам очень много думать и как бы рефлексировать на нынешнюю ситуацию, когда технологический прогресс, который все увеличивается, да, просто начинает выходить из контроля. Опять же, вот мы говорим про Китай, да, вот это же самый коронавирус. Кто читали, да? Читали про то, что индусы выложили, да? Нет, если можно сказать. Ну, на сайте в Индии Института вирусологии выложена информация, что расшифрован вирус коронавируса
китайского, и что там найдены, 4. найдены остатки вируса СПИДа. То есть это еще раз доказывает, что это не естественное, а искусственное происхождение вируса. То есть это результат утечки из лаборатории. То есть вот это еще одно свидетельство того, что вообще человечество находится на грани самоуничтожения. Да? Когда технологически мы уже готовы прекрасно, великолепно к тому, чтобы себя уничтожить, когда оружие уже просто, так сказать, и ввиду обычного китайского вот это вот, ну, разгильдяйства, что можно сказать, просто этот вирус оказался в свободном доступе, и вот, то есть реальную ситуацию мы сейчас не узнаем, что происходит в Китае, мы не знаем. Просто еще одно доказательство того, что, о чем первым сказал Кант, да, 250 лет назад, что человечество развивается невероятно технологически, но оно совсем не развивается нравственно, совершенно. Никакого развития нет. В этом и главная опасность.